Открытое первенство клуба «Сокол» по боксу стало настоящим праздником для многих мальчишек, занимающихся этим видом спорта в нашем городе. В этом году турнир получил статус всеукраинских соревнований и собрал сильных боксеров из трех регионов нашей страны. В течение трех дней на ринге Бердянского машиностроительного профессионального лицея проходили напряженные поединки с участием боксеров из Бердянска, а также гуляй поля, полог покровки, волновахи и Запорожья. Бердянск любим приезжать. Здесь всегда соревнования на высшем уровне, э, достойные боксеры, лучшие в Украине. Всегда мы, мы, Запорожье, сильная школа, Бердянский, мы всегда рады с ними посражаться, чтобы обменяться опытами. Ну, результатами недовольны, но это хорошо, нас результат этот устраивает, как бы полезный результат для работы. Тренер извлек большую пользу от того, что мы приехали на этот турнир, увидел, на чем работать в дальнейшем. Очень классно, побольше бы таких турниров. В общей сложности свое мастерство за три дня соревнований показали более ста спортсменов возрастной категории от 11 лет. Уровень боксеров, принимавших участие в турнире, оказался достаточно сильным. Многие из ребят не один год занимаются боксом и хотят добиться высот в своем любимом виде спорта. Я занимаюсь три года. Мне нравится, потому что, э, ну, потому что у меня хорошо получается. Я сначала пошел просто ну, для защиты. Но у меня начало получаться, у меня тренер возил на соревнования. У меня начало получаться, я решил ну, дальше уже идти по карьере. Ну, я выступал, я попал сразу в финал. Мне соперник попался ну, средний, и я его выиграл. Занимаюсь три года боксом, на этом турнире первый раз. Вот сейчас в финале буду боксировать следующий следующей паре. Соперник у меня, ну, можно, тяжелый будет. Он город города Запорожья, фамилия Гордин. Я буду встречаться с ним первый раз и хочу, естественно, победить. Бердянские боксеры в домашних соревнованиях выступали объединенной сборной, в составе которой выступали воспитанники клуба «Сокол», «Спарта», «Водник», «Бердянск», «Чемпион» и «Дюсаша». По итогам трех дней напряженных спортивных баталий наши боксеры завоевали наибольшее количество призовых наград и стали первыми в командном зачете. На втором месте турнир завершили боксеры из Волновахи, а кубок за третье место домой увезли спортсмены из Запорожья.